Не на белом коне и не в царской одежде Иисус в этот город любимый въезжал. Был такой, как всегда, и одет был, как прежде, жезла царственной славы в руках не держал. Но красивое слово «Осанна» кричали, и Иисус в этот день для людей стал царем. С ликованием пышным повсюду встречали, устилали дорогу зеленым ковром. Но недолго Иисусу быть в царственном звании, до Голгофы остались короткие дни, и не будет к нему у людей сострадания. Не «Осанна» они закричат, а «Распни». Поведут Иисуса на смертные муки. Нет, не трон приготовят, а древо креста. И знакомые улицы и переулки провожали с печалью Иисуса Христа. А смоковницы тихо листвой шелестели и хотели Иисуса от зноя укрыть, будто знали, что гвозди пробьют его тело, будто знали, что нужно Христа защитить. Камни на мостовой тесно сжались друг к другу и шептали так тихо: «Иисус, не ходи! Ты шагнешь за черту и подашь смерти руку!» Но Господь это знал. Он хотел мир спасти. Люди шли за Иисусом, смотрели из окон, дети шумно кричали. Молчал Божий Сын. Жизни краткой писались последние строки. Среди шумной толпы Иисус был один. И разбросаны ветви, цветы на дороге, дорогая одежда валялась в пыли. Вдруг какой-то мальчонка Иисусу под ноги и поднял Иисус малыша от земли. На улыбку ребенка улыбкой ответил и дитя поспешил нежно к сердцу прижать. Этим сердцем готов был обнять всех на свете. Люди были готовы Иисуса распять. Не сегодня еще, не сегодня, но скоро. День наступит другой, будет так тяжело, и толпа поведет Иисуса на гору, увенчает терновником Божье лицо. Мой Господь, этот город не понял тебя и не принял, не поверил словам твоим и чудесам. Ничего не сказала ему твое имя, и у города были слепые глаза. Иисус, я все знаю, что будет с тобою. Я читала об этом торжественном дне. Не хочу ликовать, не хочу за толпою проводить тебя взглядом, лишь хочется мне. Ты назад не вернешься. Ты принял решение. Ты не мог не пойти. Ты шагнул за черту. Ты вступил добровольно на поле сражения, чтобы грех мой навек пригвоздить ко кресту. Я смотрю на тебя, как идешь ты к Голгофскому трону, и от боли сердечной почти не дышу, ни одежды не брошу, ни ветки зеленой. На дорогу я сердце свое положу. Аминь.